Наши бостонские друзья сказали, что любоваться золотом осени надо именно здесь, в парке Акадия, на северо-востоке штата Мэйн. Упс, кажется, не туда свернули. Мы не в ту сторону поехали. В общем, короче говоря, единогласно мы выбираем Марика как председателем совета дружины. Вперед! Да чего же хорошо кругом. Среди суровых гранитных берегов вдруг видим шикарный песчаный пляж. Появился он здесь благодаря гранитному утесу. Видите, торчит из воды там, вдали. Его ласково называют «старый пьяница». Температура воды здесь не поднимается выше 13 градусов. Но Леня у нас самый младший и самый смелый. А здесь можно послушать шум морской стихии. Там внизу находится небольшая пещера. Когда волна вытесняет оттуда воздух, раздается оглушительный грохот, похожий на раскат грома. Раз дощечка, два дощечка, будет лесенка. Раз словечко, два словечка, будет песенка. Не секрет, что друзья не растут в огороде, не продашь и не купишь друзей. И поэтому я... Чтобы поесть лобстеров, пришлось час ждать своей очереди. Но за такой вид можно брать дополнительную плату. Вода в Джорджан Понд такая прозрачная, что можно увидеть дно на глубине 18 метров. Главным сюрпризом оказались поповерс. Это нежнейшие и вкуснейшие булочки. Но съесть их надо, пока не остыли, иначе они превратятся просто в резину. Леня, что тебе понравилось больше всего за сегодняшний день? Компания. Вот. Я думала, купание. Большой секрет для маленьких. Со всеми разговорами на гору Кадиллак опоздали, и заход солнца наблюдали у ее подножия. Ты да я да мы с тобой. Сегодня мы на полуострове со смешным названием Скудик-Пенинсула. Охрана природы доведена здесь до фанатизма. Стоит только поднять с земли камушек, как из-за соседней елки тут же появится полицейский. Развалилась бы, наверное, земля. А это плато называется кончик Скудика. И если б жили все в одиночку, то б уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой. Землю обойдем, потом махнем на Марс. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Кого только не видела эта земля. Канадских индейцев, французских миссионеров, британских солдат, американских моряков и даже Джона Рокфеллера. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается. А вот праздник Симхат-Тора, скорее всего, проводится здесь впервые. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается. Дружба остается с нами навсегда. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой.
Именно вершина горы Кадиллак раньше всех в стране встречает рассвет. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Oh, yeah. Sick, sober, and sorry, broke, disgusted, and sad. Sick, sober, and sorry, but look at the fun that I had. Каждому из этих прекрасных автомобилей больше 100 лет. Но нас, честно говоря, скорее поразил рассказ о том, как отчаянно боролись с ними местные жители, защищая природу и тишину. Oh, sick, sober, and sorry, broke, disgusted, and sad. Мне все нравится здесь, я люблю эту страну. But look at the fun that I had. «Надо еще в одно местечко заглянуть. Тут недалеко», — сказал Марик. Мы заглянули и ахнули. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I see when we're out together, dance cheek to cheek. Yes, heaven, I'm in heaven, and the cares that hung around me through the week seems to vanish like a gambler's lucky streak. When we out together, dancing cheek to cheek.